ребята, и вы на канале Майнкрафт. Всем привет! И сегодня я опять же покажу, как я провожу свою субботу. Ну так не всегда. Ну, короче, погнали. Сейчас я уже одета, потому что я еду на сарабан. Проводить время на сарабане я не смогу показать, потому что не смогу. Я вышла из сарабана, и мы теперь будем ехать в Боровую. И в Боровой я тоже очень много всего покажу. Когда я еду на дачу в дальнее путешествие, я в основном рисую или играю со своими игрушками. Я уже приехала на дачу. Надо было срезать. Не срывай. Белый, Вита. Белый. Белый, ничего себе. Сегодня первый раз с Макаром пошли за грибы. Посмотрите, какую мы семью их нашли. Покажи, какие хорошенькие. Привет! Ух ты! Осторожней с ножом здесь. Пошли, я вам покажу, где вы сейчас соберете очень много. Смотрите, а этот грибочек я неаккуратно разрыла. И сейчас я выкопаю, посажу его, чтобы на следующий год тоже было. А вот и нормальный гриб. И вот еще один. Пойдем, Макар, дальше искать. Да. Ой, палку забыл. Вот, Макар, что ты такой? О, смотри. Покажи нам. О, А еще я хожу с ножом, и надо ходить с ним аккуратно. Вот так. Видите? Я ни себя не пораню, никого. Пойдем. Смотрите, мы нашли очередной гриб, и у нас уже полная корзина. Ну, ведерко. Сейчас мы идем еще искать. давай ручку. Я не уверена, конечно, что такие нужны.
Мама! Мам! Вот еще один. И еще один. Тут прям много. Не то, что на той стороне. Ого! Видимо, это точно окончание моего собирания грибов. Представляете, приезжаю я домой, и тут грибная поляна. Только эти грибы несъедобные, но смотрится вообще. Откуда они здесь взялись?